Попался шкодник. Где коробку взял спичек? Что это такое? Кто бросил коробок спичек? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Безобразие. Он же натворил. Капец. Поджигатель. Птица замерзла, решила камин разжечь сама. Ну и куда ты понес дрова? Джеки. Какой кошмар. Ну и что? И что теперь? Бросил. Бросил. Бессовестная птица. Бессовестная птица. Прыгай теперь следом. Ай-яй-яй-яй. Кто это будет убирать теперь? Кто будет убирать? Понасирал. Кто тебя не закрыл? М?